Стержень же, конечно, нужно и можно развить. У нас минимум 12 разных женщин, и каждой из 12 нужно развивать по-своему свой стержень. На программе 12 языков общения подробно осваиваются и изучаются, познаются признаки 12 моделей поведения или по-другому 12 стержней человека, как у мужчины, так и у женщины. С отчетами участников можно ознакомиться на сайте в разделе «Отчеты участников». 1 сентября начинается старт онлайн-мини-группы на программу 12 языков общения. За подробностями участия, форматом, презентациями обращайтесь на почту, WhatsApp, Telegram, указанные на экране.